Друзья, добрый день всем! Записываю короткий ролик, как перевести деньги на кошелек А2Cash. Захожу в А2Cash, вход, ввожу сюда свою почту, пароль от А2Cash. Войти в А2Cash. Выбираю вкладку «Пополнить счет». Сумма валюты пополнения в долларах. Мне нужно 76 долларов перевести. Россия, страна. С визы карты. Так как идет комиссия, мне нужно всего 73 доллара, но тут комиссия 3%. Мне хватит. Так, нажимаем «Продолжить». Вот, кошелек, сумма отправления, комиссия, сумма к зачислению 76. Так, далее. Так, в случае, если вы не захотели или не сможете пройти дополнительную верификацию, этот платеж будет отменен. Возврат средств на карту может занимать до 14 дней, согласно правилам вашего банка. Хорошо, нажимаю «Подтвердить». Так, здесь что требуется? Пополнение счета картой. Сюда я ввожу свои данные, то есть номер карты, имя держателя карты и срок действия, и обратную сторону карты. Нажимаю «Я принимаю условия». Сейчас ко мне на телефон придет смс-ка с паролем. Она уже пришла. Вводим сюда пароль, который пришел. Одноразовый. И отправить. Ничего не надо обновлять, сохранять. Вот, средства успешно переведены. Транзакция будет завершена в ближайшие несколько минут. Сейчас подождем. И вот мои деньги поступили на счет. У меня 103 доллара. Зачислено 76 долларов. У меня все получилось. Перевести деньги с своей карты в А2Cash. Друзья, подписывайтесь на мой канал. Ссылка будет ниже. Включайте получать обновления с моего канала. Будьте в курсе всех новостей. Не упускайте свою выгоду. С вами была Любовь Жукова. Всем пока-пока.